Было принято решение построить станцию на землях места Педгородного на 12 гектарах. Было выделено 12 гектаров земли. Земли были оформлены по 14.01. Код КВД это земли генерирующие энергетики. Первоначально была мощность 1645 киловатт. Станция заработала деньги и сама себя окупила. И было принято решение эти же деньги, что она заработала, вложить увеличение мощности Значит, была увеличена мощность еще на 925 киловатт на сегодняшний день мощная станция составляет 2580 киловатт в час эта станция единственная в украине в странах снг и восточной европе которая работает на трекерной системе одновременно и она постоянно находится в лучшую выработку в лучшую так считать, солнечная радиация, солнечные лучей. От этого происходит выработка больше от стационарных столов. Она была разработана полностью специалистами нашей компании, это инженеры. Была взята за основу станция есть в Америке. Вот такая но ну, у нее нету системы слежения есть еще в испании станция ну трекер вот эти трекера это 10 киловаттные трекера в испании есть 7 киловатт значит один трекер на нем расположено 40 модулей вот модуль это вот один такой квадратик значит 40 модулей по 250 ватт один То есть 10 киловатт один трекер Значит, расположены эти модуля на ферме. Полностью вся конструкция рассчитана под ветровую нагрузку, соответствующую данному региону. Под фермой стоит вот такой, видите, черный, это редуктор. Вот, вот этот редуктор сделан под, под заказ нашей компании, сделан в Малайзии. Вот это модуль Значит, модуль собирается, вот э, тут кремень значит, соединяется через полупроводники вот в такие вот соединительные вот, полоски алюминиевые. И они сходятся, вот видите, здесь в эту распределительную. Значит, с инвертора это все собирается, под землей идут кабельные линии, они идут в э, силовые шкафы. То есть инвертор там заходит в один маленький э, шкафчик, два инвертора. Соединяется через одну трубу, выходит и поступает в более мощный силовой щит. И с этого щита через автоматику, через отдельно идет на КТП, которая повышает напряжение, до 6 кВт это линия, к которой мы подключены. И уходит это в станцию 35 кВт родина. Станция вырабатывает в месяц где-то 500 тысяч киловатт. Это станция мощностью 2645 киловатт. Тут, в принципе, подгороднее и где-то 50% золотых ключей мы можем обеспечить. Вот модулек, вот этот маленький, который, я говорю, что вращается. Вот Очень. это окошко, это, вот это снеговая нагрузка. Вот его закрывают, а тут датчик идет инфракрасный луч. Вот здесь внутри. Вот, когда снег сюда падает, перемыкает, они поднимаются. И вот ветровая нагрузка, то есть по скорости. А это, ага. в США, думаю, как, уже так. Америки, то они к 2025 году у них выровняется выработка альтернативки вместе с ну, ископаемой видом да, электроэнергии. И потом там какому-то году они вообще хотят там, там, все цель. То есть тенденция такая же. Конечно, что ну, везде это сейчас Европа. Китай там вообще идет там просто нереальными шагами.